Турнир «Марганец Оупен-2011». Идет игра в отборочных группах. Группа А и группа Б. Давай, Егор, играй, играй. представитель Америки. А это Дмитрий Донец. Разрывает молодежь. Это два харьковчанина как раз зарубились на нашем репортаже. Это Назар. Стоит все суровый такой, с Киева весь. Так. А вот такие у нас призы и грамоты и медали и специальный приз Игоря Волкова и спонсор турнира Андрей Шико. Ребята что-то уже поди... уже уже сыграли, да? оргкомитет, как положено, работает. Представитель Польши Игорь Запорожец. Странно. А, это он победил Польшу, поэтому у него футболку ему выдали. Дело в том, что запорожцы <с воевали с поляками всегда. Ну, это было раньше, да. а сейчас мир а и 5, дружба, фронтшов. поэтому... 6... Все, Хорштензи. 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 Дедойчива Хеншау. А это Виктория, да, я понял. Я порожец. Виктория и показывает Вик, Виктория. Ну вот где-то так. Где-то так. Хороший зал. Хорошая организация. Хорошие поляны. Нет, главный свет такой. О. Шикарный свет. На центральной площади города. Короче, приезжайте в Марганец.